Здравствуйте, друзья! Вы на канале Русские Умельцы. Хочу вам представить мою следующую работу. Это у нас камин угловой. А это у нас ванная комната, бассейн. Ну вот люди любят делать так. Даже такое вот есть у людей. Это все лепнина на каркасе. Тут бассейн небольшой. Под бассейном теплый пол. Даже стою, ногам тепло. Вот, я уже почти доделал. Доделываю камин. Вот он, красавчик. Зуб. Не все так просто. Зуб. Задвижка, видите? Красота. Вот этот камин будет облицовываться. Навязывается сетка. Вот на вот эти все проволочки. Вот они. На проволочке. А на вот эти камни. Ой, вот на вот эти вот. Вот на вот эти вещи. На вот эту ленту. Будут вставать камни. Я палубку здесь снова поставлю и облицую камнем. Ну, какую гальку привезут, такую арку и сделаю. По сути, у этого камина будет две арки. Одна пойдет сверху. Вот. Так что следите за следующими работами. Ну, бассейн, он полукруглый на углу. Вот здесь. Поэтому здесь я задекорировал нишу. Вот такую визуально сделал красоту. Здесь тоже будет камень. Вот здесь везде будет природный камень. Визуально, чтобы весь он смотрелся как с внешней стороны, как каменный. Вот. Почти поддон кирпича. Но вот сейчас эти добиваю. Получается 200, ну 250 где-то будет кирпичей. На все вместе. Потому что здесь пройдет труба. В этом месте будет выдавливаться стена. Она пойдет в сторону. Скорее всего под 90 градусов. 45 делать не буду, потому что тяга очень большая. Там 6 метров труба. Дом трехэтажный. Вот, а это место все будет закладываться до Раньше думали сюда сделать трубу, но не стали. Потому что там коммуникации, провода, да что, сюда проще сделать. Вот, проходку в стене. Вот. Вот такие дела. Так что, всем счастливо, всем пока. Буду рад, если напишите комментарий. Кстати говоря, кто сможет подсказать, как именно грамотно, на какой раствор лучше штукатурить данный камин. Потому что тут не совсем штукатурка. Здесь нужно положить камень. Вот. Пишите в комментариях. Всем спасибо, счастливо. Рад буду, если кому-то понравится идея.